И когда я работал в Шве... ну не работал, а служил на кухне в Швеции, на Випасане, то нам повезло, что приехала женщина, и ну, ее там, выбрали менеджером кухни. он ну, там женщина такая, блин, моды ее зовут, супер вообще. То есть она, ну ей около 70 лет, чтобы вы понимали, 70 там, или 67 лет, ну порядка 70. Но то есть она вставала раньше меня и ложилась позже. То есть я там приходил, там, ну, сочковал уже, последние дни было тяжело, допустим, 4.45 я приходил на кухню, там, 4.50, она уже была там переодета, я что-то делала утром. И я, допустим, там, в полдесятого, в десять шел уже спать к себе, а она еще что-то включала свет, шла на кухню, что-то заготавливала на завтра. При этом интересно, так у шведских женщин, они, ну, допустим, она пытается ящик с апельсинами поднять, ну, на полку там, где-то метр высотой, тяжелый, я подхожу, говорю, да давайте я, ну, то есть у нас бы как женщина, тем более 70-летняя, да там и 30-летние такие же, они не рассчитывают ни на чью помощь, она сама этот ящик берет, поднимает, ставит, а я подхожу, говорю, да не-не-не, давайте я, ну как, она так на меня смотрит как нам, ну это такой странный взгляд, типа как, ну это если я буду, допустим, что-то тяжелое поднимать, а ко мне кто-то подойдет и говорит, а да нет, давай я тебе помогу поднять. То есть, ну я тоже, ну я же могу это поднять, что ты будешь вместо меня это поднимать, что за странное какое-то отношение вот у, них, у шведских женщин, ну такое. То есть они абсолютно, это не то, что они борются за какие-то, они просто считают, что ну, женщина такой же человек, как и мужчина, и никакой разницы абсолютно нету вообще вот а ну, нам повезло я я потом спросил какой у вас опыт она сказала что она в доме престарелых ну у них там по-другому это называется работала там 20 лет тоже заведовала этим всем кухней и так далее то нам повезло потому что без нее конечно это было бы жесть опыт решает автобусные билеты на сайте рубиком